Ну, очень много упустили свою игру в Черкасах, выигрывали достаточно порядка 11 очков за 2 минуты до конца и анализировали, и смотрели, конечно, очень много непонятного в этой игре было, и отняли очень много именно не столько физических, сколько моральных сил. И две с половиной четверти мы еще держались в Николаеве, а потом провалились именно на психологически не были устойчивы в этой игре вот, хотя по по игре вы выглядели довольно таки неплохо за исключением я же говорю можно пяти минут в третьей четверти, а с последних, когда сыграли отрезок 2-10, и уже, в принципе, результат был решен. Что кажется, в для себя в выставке? Ну, завтра посмотрим. Я думаю, что все игроки с достаточно высоким интеллектом, всем надоело проигрывать, и настраиваемся завтра на бой, на победу, и... Пользуясь возможностью, Приглашаю всех, ваша помощь нужна. Болейте за Гаверлу. Мы нуждаемся в вашей помощи, поддержке. Ну, известный соперник для нас. Кривич Агафонов, опытные игроки. Хорошая задняя линия Артамонов и Слепенчук. Очень неплохо выглядит в последнее время носков. Я думаю, что это основная сила. Моторчук показал некоторые игры, очень неплохо выглядел из с И, э, то есть мы настраиваемся, разбираем игроков. То есть известный соперник для нас, это не первые игры. И у нас было время к ним подготовиться, изучить его. Поэтому... Все будет хорошо. Все по нашей команде. Нормально проработали, подготовились, было время восстановиться. И, э, Челован завтра не будет принимать участие, до сих пор травмированный. Э, поэтому будем играть 11 человек, боеспособных есть без травм. Я Виктор Грасимчук Пробовали мы его на выезде, да, пробовали в Черкасах, пробовали в Николаеве, но вот пока далек до, от игровых именно, а не от физических, а от игровых кондиций, пока вот эта неделя, которая у нас была, мы... Э, он более так влился, скажем так, и стал больше, лучше понимать, что от него хотят. И думаю, что он сможет помочь нам в игре с Одессой.